Сейчас, пока я рассказываю, вы должны подумать, как вам разбиться на группу по 3 человека. Вот чем пойдет работать. На какие маленькие. Ну, давайте
Алло. Привет. Не знаю, часа в 2, в 3. Что ты хотел? Чего надо? У меня сейчас урок открытый идет. Я в одной руке снимаю, в другой с тобой говорю. Я тебе позвоню, как закончится. Все, пока.
Ну, это не каждый урок такой. Нет, я понимаю, что не каждый. Это обучение самооценки ребенка. Они же все равно рефлексия там идет во КГОСе. Вот они должны самооценивать себя, конечно. Но это второй класс. Конечно, ты в школе, на уровне школы это все будет маленько побыстрее. На гимнастике, тем более, что оно и не будет сильно большой корпус. Рукав. Ну да. Это, видишь, это заранее по-хорошему надо было продумать. Она мне настроить надо. Думаешь? На практике все видно. Она же, видишь, ходит, я же за ней. Ну тогда. Со всех ракурсов. Корреспондент должна всех разных. Да, я корреспондент. Я что, корреспондент, что ли? Я такой же учитель. Зеленая пятерка. Этот блок красный. Четверки 4.
Сейчас второй. А где Аня у нас сейчас? Ничего, сейчас следом второй урок. Нормально. Аня, все, следом второй урок заводит, да? Все, давай. А вы как объявите? Сейчас я объявлю. Так, это у нас сейчас прошла гимнастика. Да. Предоставляем следующий фрагмент урока. Время поджимает. Предоставляем следующий фрагмент урока. Это баскетбол, ведение мяча. Медведева Мария Викторовна урок проводит. И, пожалуйста, встречаем. 10-я школа, город Юрга, да. За учителем. За учителем. На кого она?